Отец, время пришло слушать Твое Слово. Мы готовы слушать. Говори нам, ибо дети Твои слушают. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Так. Кто помнит, о чем мы проповедуем на этой неделе? Кричите об этом в зале, пожалуйста. Как название этого семинара сегодня? О чем мы проповедуем на этой неделе? Лидеры церкви, кричите вслух. Вкладывай Божью инвестицию. Вкладывай Божью инвестицию. И какая это Божья инвестиция? Люди. Люди самые большие ценности, которые у Бога есть. Бог поверил в людей. Он доверил людей. И Он решил вкладывать в людей. И это самая большая почва, куда мы с вами также можем вкладывать. Теперь я хочу ответить на такой вопрос сегодня. Хочу говорить на такой теме. Как не стать успешным в том, чтобы взращивать людей или во выращивании людей? Как не лично? Это вопрос такой. Как не стать успешным в том, чтобы поднимать людей? Как не стать успешным в этом деле? Как не стать успешным? Может, вы задаете себе такой вопрос. Как не стать успешным? Что мне делать, чтобы тоже быть таким человеком, которому удается сделать людей состоятельными людьми? Что мне делать, чтобы быть таким человеком, который помогает людям исполнить свое призвание? Что мне делать, чтобы быть таким человеком? Так что назовите, как хотите. Но вот такой постановка вопроса. Вот что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Вот откуда у меня этот вопрос. Что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Что нам делать, чтобы быть тем человеком, который поднимает других, который помогает другим состояться в жизни, который удачно влаживает в себя других людей, который наслаждается результатом этого дела. Об этом мы говорили на всю эту неделю, и сегодня это будет как бы финальная такая точка. Я вам дам несколько пунктов. Первый. Когда Бог вам доверяет людей, или когда вы работаете с людьми, вы должны знать, что всякий человек, который придет к вам, придет со своими слабостями и проблемами. Это то, что часто нас отталкивает от людей. Потому что мы хотим, чтобы к нам пришли люди, которые хорошие, нормальные. Но чаще всего к нам приходят не как раз ненормальные, как те, которые. А те, которые имеют слишком много волны, сколько проблем. Со своими проблемами и нуждами. Поэтому вы должны настроить себя, первое дело, настроить себя на то, чтобы быть тем человеком, который отвечает на проблемы и на нужды и просьбы людей. Настройте себя и поставьте себе быть ответом на проблемы людей. Железно. Я, допустим, вы знаете, как я себя вижу? Я себя вижу как лестницу или как мостик. Я только один маленький мостик. Что такое мост? Это значит, вот я так лежу. Между пропастью. Лежу на пропасть. Кто хочет проехать в другую сторону? Со стороны или со стороны неудачи. Со стороны неудачников. И хочет перевести в страну успешных. Вот вам мостик. Удачный пример.
Este ve same primite себе такое определение. Вам легче потом будет это делать. Понимаете меня? А то кто-то подумает, что это оскорбление. А для меня это уже не оскорбление, потому что я сам себя лег. Аминь. Так что видите себя вот таким. Что вы такой человек, который, ну так и этим вы хотите быть. И когда вы хотите быть этим, Господь потом поднимет вас даже выше, чем ваши мечты, самые фантастические. Итак, настройтесь на то, что люди будут приходить к вам с проблемами, с нуждами. Настройтесь на то, чтобы быть ответом и решением для людей. Но, конечно же, люди, которые будут к вам приходить, не будут иметь только проблемы. Которые придут к вам, у них тоже будет, кроме проблем, какие-то достоинства. Может быть, не даже достоинства, но у каждого, может быть, даже может быть, не некоторые. Я думаю, что это не преувеличение, когда я скажу, что у каждого человека есть свои достоинства, как свои недостатки. У каждого человека есть свои таланты, как свои проблемы. У каждого человека есть свои дары, как и свои трудности. Так что важно, чтобы мы смотрели на людей и видели не только их горе и проблемы. Умный лидер старается проникнуть и смотреть сквозь их проблем, чтобы достигать их достоинства. У каждого человека есть эти достоинства. Так что ваша первая задача – это видеть их проблемы, настроить себе быть им решением проблемы, и видеть их достоинства, и настраивать себя, не только обнаруживать эти достоинства, но подчеркнуть эти достоинства и развить эти достоинства. Вы должны вот так, как лидер, как человек, который хочет помочь людям, только такое должно быть ваше мышление. Проблемы решать, достоинства развить и поднимать, увеличивать и так далее. Это понятно нам? Евреям, 12 глава, подтверждает эту точку зрения. 12 и 13 стихи. Итак, укрепите опустившиеся руки. Руки опустились, проблемы. Твое дело, что делать? Укрепить. Укрепите опустившиеся руки и ослабевшие колена. Укрепите. Дрожащие колена, ослабевшие колена. Укрепить. Бог не говорит, что здесь этим должен заниматься только пастор. Каждый из нас поставлены быть людей, которые любят. Бог поставил всех нас быть людьми, которые способны любить. Он говорит, не будьте должниками никому, нигде. Только взаимной любви. Каждый из нас мы призваны торговать и продавать Божьей любви. Каждый из нас мы призваны даже Богом быть должником. В этом направлении, в любви. Быть должниками. Итак, мы находим расслабившие руки, мы укрепляем. Колени дрожащие или ослабевшие, мы тоже укрепляем. И ходите прямо ногами вашими, дабы хромающие не совратилось, а лучше исправилось. То есть достоинства, которые у них есть, пускай еще лучше станет. Обнаружите их, поднимите их. Даже когда они лучше, когда у них где-то хорошо, поставьте, чтобы еще лучше стало. Аминь. Это первое, что вы должны, как вы должны себя настраивать постоянно. Как вы должны мыслить постоянно. И как вы должны себя видеть. Важно, как вы себя видите. Второй. Служитель Иисуса Христа. И вообще, верующий в Иисуса Христа.
Последователи Иисуса Христа должны быть человек, который любит, как Иисус Христос любит. Потому что мы представляем Его, не Его лицо. Мы должны ставить перед собой задачу. Я здесь на земле, чтобы делать то, что Иисус бы делал. И я здесь на земле, чтобы никогда не сделать то, что Иисус бы никогда не делал. Мы представляем Иисуса. Мы христиане. Мы христиане. Значит, я маленький Христос. Я Его лицо. Я Его руки. Я Его ноги. Я Его глаза. Я от Него живу. Жизнь, которой я ныне живу, Галатам 2:20. Я больше уже не живу. Жизнь, которой я ныне живу, я живу жизнью верою, жизнью Сына Божьего. Я живу Его жизнью. У меня уже нет собственной жизни. Я живу Его жизнью. Я представляю Его. Я от имени Его действую. Поэтому я не могу делать то, что Он не может делать. А то это будет неправильное представление о Нем. Вы понимаете меня? В этом случае, следующий пункт, это, то есть второй пункт, значит, представить Иисуса, значит, отдать себе людям. Потому что это первое, что Иисус делал. Он отдал свою жизнь. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного. Если вы хотите быть успешным, это абсолютно безоговорочный, бесспорный, пункт. Если вы хотите поднимать людей в ваших домашних группах, чтобы они состоялись, чтобы они поднимались. Если вы хотите поднимать людей, вы должны это делать. Примите решение отдать себя им на служение. Полностью. Посвятить себя им. Отдать себя им, это значит посвящение. Вы должны принять решение, что вы не будете жить сугубо свою жизнь, эгоистическую, то есть жизнь, или эгоцентричную жизнь. Я отдаю свою жизнь этим людям. И посвящаю себя тем, чтобы они состоялись, чтобы они стали теми, как я вижу, что они должны стать. Потому что, слушайте, друзья, если иметь результат, и иметь хороший результат, нужно 100% посвящения. Слушайте, там, где вера не абсолютная, она бездейственная. Да, вы можете это написать себе. Там, где вера не абсолютная, она неэффективная. То есть, чтобы вера стала эффективная, она должна быть чем? Как? Абсолютная. Значит, посвящение ваше, если вы хотите иметь результат, иметь хороший результат, служить Богу, значит, служить фанатично. Служить Его до края, до кости, на костей. Значит, она должна быть абсолютное посвящение. И когда есть абсолютное посвящение, друзья, слушайте внимательно, там, где есть абсолютное посвящение, не может, чтобы эта почва была бесплодная. Потому что абсолютное посвящение, она результативное. Абсолютное посвящение, она как утроба, которая плодовитная, которая рождает и доносит ребенка. Абсолютное посвящение, она дает плодотворность. Поэтому, может быть, у вас нет плода в вашем труде, в вашей домашней группе, в том, чтобы поднимать этих людей, чтобы у вас люди остались. Может быть, вы набираете группу 12, но все разбегаются, потому что у вас нет абсолютное посвящение этим людям. Может быть, вообще к вам никто не идет, потому что у вас нет абсолютное посвящение, чтобы находить людей и сделать их успешными людьми. Может быть, у вас не растет служение, не растет бизнес, потому что там, где нет абсолютного посвящения, ждать результата оттуда бесполезно. Бесполезно. Иисус первый человек, кто это доказал. Поэтому, когда его пытались уговаривать в Гетсаманском саду, он говорит: нет.
Daje jeste vedi mo jete molisa sapno yabudu molisa. Gavaria što daje pot is nivo liso kak krov tekla drausa barosa pa kaone pa bedil. Daje когда он уже шел в Иерусалим, и Петр пришел к нему в Матфея 16 глава и говорит, что нет, тебя же убил туда, ты сам говоришь, что тебя убил там. Не иди, дорогой, мы тебя любим. Он говорит, отойди от меня, сатана. По-быстрому. Его посвящение было абсолютное. Его посвящение было совершенное. Вот почему его искупление было было абсолютное и было результативное. Кто-нибудь понимает меня? Его посвящение было абсолютное. Вот почему его искупление было тотальное. Без погрешности. Совершенное. Поэтому мы еще наслаждаемся этим делом сегодня. Если ты хочешь жить такой жизнью, которой люди еще будут наслаждаться после тебя, эта жизнь должна быть жизнь, которая абсолютно к чему-то посвящена. Кто-нибудь слушает меня? Потому что еле-еле жизнь еле-еле посвященная, она будет иметь продолжительности, действия, очень кратковременные. Ты только еще не успел уйти оттуда, все уже развалилось. Но если ты хочешь иметь действие, работу, которая будет идти надолго, и даже жить после тебя, алло, инвестируй в себя. И я тебе говорю, друзья, одно из тех вещей, куда тебе надо себе инвестировать, это в Бога, и второе это в человека. Поэтому он говорит, что возлюби прежде всего Бога всем сердцем, и второе человека, ближнего, то есть человека, то есть. Кто-нибудь слышит меня сегодня, нет? О чем мы запомним твоей жизни? Как мы запомним твою жизнь? Как один из тех, который жил, никто даже не помнит, как тебя зовут. Что был такой и все. Даже не уверен, был или не был. Потому что ничего посвященного не сделал. Не дай Бог! Живи полноценную жизнь. Живи достойную жизнь. Давай мы тебя будем запоминать за что-то. Аллах! Вот почему Бог нам дал такое, уже все дал нам. Набери 12 и все. Будь пастором их, будь наставником. Вложи свою жизнь в других, чтобы после тебя что-то осталось. Чтобы кто-то даже был благодарен, что благодаря тебе они живы. И они нашли, укоренились в Боге. Но отсутствие посвящения, друзья, это то, что губит многих дел сегодня. Отсутствие посвящения – это та причина, почему многие христиане абсолютно неэффективны в своей жизни. Говорят, что они верующие, не могут молиться 2 часа в день. Говорят, что они верующие, даже Библию не открывают в день. Что за верующие? Что за верующие? Человек, который молится меньше часа в день, я его не считаю за верующий. Если ты час не можешь молиться в день, ты вышел какой-то пиликну винегрен, или как называется это салат, который там режут. Винегрен или как? А? Винегрет. Винегрет верующий. Тебя всякий бесошик, который появляется, ты будешь станет добычей для них, вкусной едой. Винегретом станешь. Но если ты не хочешь стать добычей, дешевой для врага, друг, будь посвященный Христу, стань посвященным. Кто-нибудь слышит меня или нет? Ну, представь себе жизнь Павла. 1 Коринфянам, 9 глава. 19 по 22 стихи. Он говорит, даже ради того, чтобы спасти грека, он становится греком. Чтобы спасти елена, он становится еленом. Это вещи и лучше посвящения не придумаешь. То есть он настолько посвящен этой целью, чтобы хотя бы спасти кого-то, что он был готов за что угодно. Вот на тебе посвящение. Хорошо, третий, что нам надо делать. Если вы хотите быть успешным в том,
чтобы помогать людям состояться и поднимать людей. Вам надо вашим людям, кому Бог вам дал, или вашим людям, над кем вы работаете, или людей, с кем вы общаетесь, вам надо дать им знать, что вы ради них делаете то, что вы делаете. Непонятно. Если ты делаешь, если ты идешь проповедовать, и люди смотрят на тебя и говорят, но он же проповедует, потому что мы будем ему дать десятину в конце месяца. Ты проповедуешь, мы тебе будем поддерживать. Пока они еще думают, что благодаря твоим их деньги ты делаешь то, что ты делаешь. Лучше не делай. Нет. Я проповедую вам не потому, что вы мне дадите что-то в конце месяца. Я проповедую вам, потому что я хочу, чтобы вы состоялись. От вас мне ничего не нужно. Очень важно, чтобы вы дали им понять, что ради них вы все это делаете. Тогда они станут серьезными, как вы. Тогда они станут иметь правильное отношение к тому, что вы делаете. Что у вас нет, вы не преследуете свои какие-то корысти. Дайте им понять, что это их, что вы для них делаете. Посмотрим 1 Коринфянам 3, 21. Мне нравится, как Павел здесь говорил. Итак, никто не хвалится человеками, ибо все ваше. Все ваше. Мне нравится эта фраза. Все ваше. Вы имеете все. Дайте им понять, что для них вы трудитесь. Все ваше. Я не хвалюсь ничего. Все ваше. Никто не хвалит. Все ваше. Бог вам ради вас все это делается. Ради вас Бог все это дает. Ради вас все это делается. Все ваше. Дайте им быть, чувствовать себя хозяином этого видения. Дайте им что-то почувствовать нужными, важными. Дайте им что-то, чем они могут чувствовать, что это их, это свое. Тогда они могут себя тоже посвятить этому. А то они подумают, что это только вы используете их, чтобы свои цели достичь. Не дайте им что-то, чтобы они почувствовали, что они есть счастье этого дела. Вы не достигаете свое цели, вы не ищете свое. Это их, это ради них, им это нужно. Это понятно, не? Следующее, что вам нужно делать, я думаю, это 4-й пункт, да? Вам надо давать людям, которые вокруг вас, бизнесы, домашние группы, в служении, надо давать постоянно всем, которые вокруг вас. Каждому нужно дать или давать шансы отличаться. Всегда давайте людям шансы отличаться. Давайте им шансы доказывать себе, проявлять себе. Давайте им шансы. Вытягивайте им. Дайте им что-то пробовать. Растратите на них, если надо иногда. Дайте им шанс пробовать. Дайте даже им риск ошибаться. Даже дайте им риск или шанс не только ошибаться, дайте им шанс быть неправы иногда. Высказать, ошибаться. То есть, это через эти ошибки вы строите им будущее успех. Так что дайте им шанс успевать, то есть отличаться. Не бойтесь, что он будет делать неправильно. Когда мы начали церковь, когда в 96 году Бог мне положил на сердце, чтобы мы начали дочерние церкви по Киеву. Вы не знаете, мои друзья, которые за меня очень переживали, которые меня очень любили, они начали пытаться меня уговаривать. Ты хочешь разделить свою церковь своими руками, которые ты построил. Но там 300 или там 200, там 100, пускай каждый идет, начинает. А если они что-то сделают не так, если они начнут какие-то доктрины учить не то, или если они разделят церковь, или если они свое служение будут строить, или какие-то переживания вот такие. Но он же не способный, он же слабый еще, он же
Не может. Они же 2 года, по 3 года верующие. Что они смогут делать? Ну, разные поводы. Но если ты заинтересован в них, не все равно. Самое главное, я хочу им помочь состояться. Я знаю мое сердце. Я знаю, что они тоже нормальные, у них сердце правильно. Поэтому давай попробуем, давайте дайте им шансы. И вы знаете, этот шанс оправдалась. После этих 2 церквей, которые мы начали первыми, у нас сейчас где-то 15 церквей в Киеве. Доверяйте людям, не бойтесь, что от вас украдут церковь. Ну, просто украдут, это не моя церковь, все равно, Бог с ним. Это не моя церковь, все равно. Причем тут? И Бог же так же однажды меня доверял. Точно так же Бог меня однажды доверял. Вы думаете, что я был совершенным, когда Бог меня доверял? Ничего подобного. Я сам удивлялся. Как Бог мне может ставить, меня может поставить проповедником. Сам был в шоке. Вот это. А он это сделал, рискнул. Дал мне шанс. Кто я такой теперь, чтобы не рискнуть давать другим шанс? Дайте вашим людям шанс. Это понятно, нет? Следующее. Что я обнаружил? Я заметил, что многие лидеры, они часто скорее сделают работу 10 человек, чем поручить другим делать это сами. Это понятно, то, что к чему я иду. Сам за 10 я здесь делать. Да, делегировать. Но не то, что люди не хотят делегировать. Даже не то, что я сейчас хочу говорить, не делегирование. Я знаю, что я это учил. А вы знаете, что я не люблю повторяться. Это другой грани. Не делегирование. Вы уже знаете про делегирование. Мы идем дальше. Это другой грани. Это не делегирование. Now, я так скажу. Пастор или лидер, он чаще всего пытается делать работу 10 человек, вместо того, чтобы тренировать 10 человек, чтобы сделать каждый свою работу. Не делегировать. Они хотят делегировать, но они знают некому, они говорят некому делегировать. Все пасторы, лидеры, вы понимаете меня? Вы же хотите делегировать. Но говорите, но некому же делегировать. Не даже не то, что они не доверяют. Некому, действительно. Так бывает, что ты можешь делегировать, но некому. Это реальные факты. Я сам прошел. Но проблема даже не в том, что люди не могут делегировать. Они хотят делегировать. То есть, поручить или доверять. Но они не понимают, что они, конечно, понимают, что некому делегировать, и поэтому они сами делают эту работу для 10 людей. В принципе, то, что нужно было бы делать, это найти время, вместо того, чтобы делать работу 10 человек, найти время, чтобы тренировать эти 10 человек. Самая главная проблема лидерства, руководства, это в бизнесе, это в церкви, это везде. В том, что лидеры всегда думают, что им легче самому делать и быстрее будет, чем тратить время, чтобы указать каждому, как нужно делать и как нужно проводить, время, очередное время с каждым, что вот как нужно делать, как это нужно делать. Они думают, что быстрее будет, если я сам сделаю. Они думают, что лучше самому. Но на самом деле это легче, это лучше только временно. Через какое-то время ты уже поймешь, что ты задохнешься. И ты уже не можешь развиваться, ты уже не можешь умножаться. Вот почему у нас такая лидерская школа. Почему я тренирую как можно больше лидеров каждый раз. Потому что хотя легче самому делать,
работу 10 людей. Но в конечном итоге это невыгодно самому для 10 людей. Ты уничтожишь себя, ты тратишь лишнее время. Лучше найти эти 10 людей, хотя они не могут делать, но лучше указать им, как делать, тренировать их, тратить даже пока 2 раза больше времени, 2 раза больше энергии, 3 раза больше силы. Сейчас тренировку и подготовку их лучше тратить все необходимые силы, все необходимое времени, чтобы тут сейчас подготовить их, чем самому все время и всю жизнь делать за 10 за них. Да, будет тяжелее готовить. Тяжелее на самом деле готовить эти 10 лидеров, чтобы они могли делать каждый из них качественную работу. Но после того, как ты затратишь это время, ты проведешь их, будешь обучать их, работать над ними. После того, как ты растратишь это усилие, ты потом будешь пожинать плоды и будешь благодарен Богу, что ты когда-то тренировал их. Вот, допустим, я помню какой-то разговор у меня были некоторыми руководителями церкви Украины, некоторыми, пасторами Украины. Они между собой, меня даже там не было, просто между собой они говорили, и один человек мне говорил, что они говорили раньше, потому что наши пасторы, они скромные, они не высовываются нигде, ничего. Но я же вообще-то такой, я делаю шум везде, я революционер, короче. И меня в основном только меня знаю по Украине. Sunday, церковь Sunday. Но на самом деле это неправда. Здесь у нас куча пасторей, куча помазанников. Но они себе делают свое дело, они никуда не высовываются. Но люди все говорят, и эти пасторы между собой начали говорить, Sunday, что за Sunday? У него только качество жены. У него только людей, что толпа людей. Только он там есть. Его сейчас не будет выгонять. И все, посмотрим, что будет с этой слово веры. А потом один из них попал у нас случайно на духовный совет однажды. Все, попался. Говорю, слушай. А я в этот день специально молчал. Чтобы все пасторы просто как обычно вели. Он говорит, слушай, то не говорит у вас тут это откровение. Откуда у тебя уника? А он смотрит, никакое лицо не знает. Он говорит, может кто-то из других церквей приходили к нему. Ни одного же тут не знал. Откуда они уже все быстро, все, уже такие духовные, уже все такие откровения получают. Это у тебя эти белизны. А они думают, что все новообращенные, все пасоны какие-то. Вот, но теперь я благодарен за то, что я тратил время, чтобы тренировать своих людей. Я думаю, что если есть сила у слова веры, церкви слова веры, и я сейчас путешествую по странам, да? За последние 12 месяцев я уже был в 15 странах мира. Поэтому я вижу кое-что, да? Не только в СНГ я говорю, если даже взять, но я еще не был в церкви какой-нибудь в мире, где больше времени тратится, чтобы тренировать людей, учить, обучать людей, чем наша церковь. Именно учить. Пасторскую школу, лидерскую школу, школу подготовки, лидерскую школу 2, 3, 4, семинары, тренировку и так далее. То есть, и теперь я пожинаю это. Вы знаете почему? Откуда я знаю? Потому что с января, этого года, с февраля этого года, я уже, даже с января, особенно последние полгода, я сейчас в Украине провожу максимум 2 недели. В Киеве сейчас максимум 2 недели, когда считать по дням. 2 недели меня нет. Из месяца, то есть в месяце. То есть 2 недели я где-то путешествую там. И эти 2 недели, которые я здесь, 1 неделя я
Закрываю себя дома и молюсь. Ну, только с Богом. Я даже не занимаюсь офисом или церковью и так далее. Получается, одна неделю или одна с половиной неделю я только занимаюсь церковью в месяц. И все остальное тянут на себе наши пастыря и администрация. И когда я в Америке, я даже, или в Эксдей, куда бы я ни ездил, я даже не звоню домой. Я даже не звоню в офис, или в церквям, или пасторам, чтобы выяснить, у вас дела хорошо идут или плохо. Я спокойно, как в груди Господа. Я звоню только жене, когда она не едет со мной. Все. Одному единственному, кому я звоню. Не беспокоюсь, ни за финансы, ни за домашние группы, ни за... Я ничего не вижу. Только когда я здесь, тогда я решаю проблемы Украины. Когда я там, я решаю проблемы той страны, где я бываю. И люди спрашивают, как ты мог так быстро, так много ездить? Твоя церковь не страдает. И я всегда говорю, слушай, действительно, как мы бы страдали, если бы не эти сильнейшие лидеры, которые здесь. И я теперь насколько благодарен Богу за это. Слушай, стоит взять время, усилия, чтобы затратить на подготовку 10 человек, чем делать работу 10 человек. Потом это даст вам очень большую пользу. Я помню время, когда я брал людей, моя жена была в другой республике. Я взял некоторые мои пастырей, я взял их ко мне домой, чтобы они пожили у меня, поночевали у меня пару ночей, и я показывал им, как я живу сам, как я молюсь, как я живу, как я, чтобы они, я разбудил, я помню, я будил их по ночам, время молиться, хорошо, мы же только что спали 2 часа назад. Но это все стоит. Тут стоит тратить время на подготовку, на тренировку тех людей, которые вы надеетесь, которые Господь вам дал. Стоит затрачивать сколько можно времени на них. Это потом даст вам защиту, покой. Аминь. И теперь мы посылаем эти же самые пастырей по всему миру. Когда я это сказал некоторым моим зарубежным гостям, они говорят, слушай, а кто заменит их-то? Я говорю, у них есть свои 12. Я говорю, это проблема, это не так легко. Но много людей есть, которые могут заменить. Но надо знать, какие правильные. Только Бог до них указал. Но люди вообще-то готовы. Нужно тратить время. Конечно, сейчас у меня уже не получается, как в начале. Потому у меня сейчас другой роль. Но я ожидаю, чтобы вы, которые в этой церкви, я рассказываю это все, чтобы вы делали это уже дальше. Чтобы пасторы это делали со своими ближайшими 12. Чтобы те, которые в других пасторы, чтобы вы уже делали это со своими 12. Чтобы это дух подготовки извращивания людей продолжался не от меня уже, но как от учения, от истины, как это, чтобы это уже стало культурой нашей церкви. Вы понимаете меня, не? Поэтому мы проводим эти учения, которые мы проводим на этой неделе. С понедельника. И если кого-то нет, и вы знаете, что я делаю? Я вам раскрою такой секрет. Каждую конференцию, которая у нас бывает, после этой конференции, я беру все, заказываю. Даже мои же конференции. Я заказываю, закрываю себя в комнату где-то на 3 дня, на 4 дня, на 5 дней и слушаю. Пока я не получу откровение и не убеждусь, что это стало разумением, и это стало плотью моя, тогда я перестаю, тогда я знаю, что да, это уже мое. А так многие из вас, вы только слушаете проповеди, это оно вам не помогает, потому что оно не становится плотью, слово не становится плотью, не становится разумением. Поэтому возьмите эти проповеди. Особенно если у вас еще вам не удалось еще набрать 12. Это слишком позорно, если вы в этой церкви. Возьмите проповедь, возьмите отпуск, возьмите на несколько дней. Закройтесь, и пока это слово не станет плотью у вас, тогда оно принесет результат. Кто-нибудь слушает меня? И даже если вы уже имеете людей, но надо же быть эффективным, надо же быть результативным, надо же быть успешным в этом деле.
Все равно возьмите это слово и внедряйте в себе. Тогда наша церковь сможет справиться с той задачей, которую Господь ставит перед нами на будущее. Вы слушаете меня, нет? Следующее. Иисус сказал, что ученик, если он очень хороший, тогда он будет только как учитель. А так, норма в том, что ученик где-то всегда слабее учителя. Вы помните, да, Иисус говорит что-то подобное? А? Ученик не выше учителя. Но если он постарается, он может быть как учитель. Иисус сказал, слепой не может вести слепого. Потому что они тогда могут оба попасть в яму. Это значит, вести должен человек, который видит. Слепой не может вести слепой. Значит, один из них должен видеть. Значит, тот, кто видит, это он должен вести. Значит, лидер должен видеть. Если вы хотите быть успешным в служении, и быть успешным, чтобы поднимать других людей, вам надо заниматься над собой, чтобы вы постоянно видели дальше, чем те, кого вы ведете. Вы понимаете меня, нет? Вы должны видеть дальше. Вы должны стать выше. Вы должны подниматься еще выше. Потому что люди не поднимутся выше, чем того уровня, который вы достигнете. Чтобы вам продолжаться вести, вам нужно продолжать лидировать. Вам надо работать над собой. Если вы хотите быть успешным лидером, продолжайте работать над собой, чтобы не остаться на том же уровне, как вы были. А то людям будет скучно следовать за вами. Они просто бросят вас. Почему многие из ваших групп переходят в другую группу? Потому что они, наверное, не испытывают какие-то... Они думают, что все то, что вы знаете, вы уже им дали. Ну, то есть, они чувствуют, что граница пришла, то есть стенка. То есть, он уже ничего нового мне не скажет. Ну, у него уже нету новые откровения. Поэтому они перейдут в другое место. Поэтому, если вы хотите продолжать вести, вы должны дальше видеть. Поэтому слепой не может вести слепого. Потому что что такое слепота? Слепота это не просто физически, то есть имеется в виду видеть, что ты видишь. То есть дальновидность. Поэтому человек, который ведет, должен быть дальновидным. Он должен видеть намного выше, намного дальше, намного перспективнее. Он должен намного идти впереди. Только после того, только за таким человеком люди будут следовать. Потому что ученик не больше учителя. Скорость лидера определяет темп последователя. То, что видит лидер, определяет, как дальше пойдут за ним последователи. Если лидер перестает видеть, он перестает вести. Он не способен больше вести, он начинает терять людей. Чтобы вам не терять людей, работайте над собой. И читайте книги. Читайте как можно больше книг. Образуйте себя. Получайте новые откровения. Остройте свое железо. Чтобы вы всегда были где-то впереди. Чтобы люди всегда видели, что вы где-то впереди. Платите цену. Работайте над собой. Тогда легче вашим будет следовать за вас. И они всегда будут уверены в вас, что вы ведете их правильно. Обычно следующий пункт. Обычно люди оценивают себя потому, как они чувствуют, как они чувствуют, что они способны. Они чувствуют, что они способны делать что-то или больше, или мы оцениваем себя, что как я думаю, что я способен делать. Очень часто люди переоценивают себя.
Но вы знаете, как люди оценивают вас? Люди оценивают только то, что вы успели делать. Плоды вашей труда. Вы оцениваете себя по вашей способности, как вы думаете. Вы думаете, что это ваша способность. А люди дают вам вашу способность. Не то, что вы думаете, что ваша способность, а то, что вы сделали на самом деле. То есть результат вашей способности. Иисус говорит, что по плодам, что? Узнаете их. Люди всегда вас будут знать по вашим плодам. Если вы способны что-то делать, делайте. И покажите плод. Никогда не согласитесь с тем, что плод, но что результат, большая церковь, это ерунда, это не важно. Нет, это важно. Люди всегда будут оценивать вас по вашим плодам. Так что стремитесь иметь плод. Потому что если вы не будете иметь плод, даже ваши последователи перестанут следовать за вас. Люди хотят следовать за кем? За успешными людьми. Стремитесь к плоду, иметь плод. Матфея 7, 16 по 20 стихи. Можно там писать. Следующий пункт. 1 Коринфянам, 13 глава, с 1 по 3 стихи там написано такие слова. Что даже если я имею язык, все дары, пророчества, говорит ангельскими языками, раздам имение свое и так далее. Но что не имею, чего не имею? Но любви не имею. Что я... Кивал звенчаешь. Слушайте сюда. Обычно мы считаем, что мы имеем много чего. Мы имеем много талантов. Мы имеем много знаний. Мы имеем много учений. Мы имеем много даров. И мы всегда, это самая большая проблема людей, лидеров. Мы всегда видим то, что мы имеем. И часто оцениваем то, что мы имеем. Но вообще-то людям все равно, что мы имеем. Они хотят знать, насколько мы печемся о них. Поэтому всегда ставь впереди забота о людях, чем учение. Всегда ставь впереди, раньше, то есть на первом месте, выше, любовь к людям, забота о них, внимание к людям, чем проповедовать им, или учить их, или чем откровение, чем твои попытки давать им что-то, донести до них что-то. То есть это эгоизм. Но Бог учит нас любовь. А что такое любовь? Любовь думает о соседе, прежде чем о себе. Любовь думает, что ему нужно. Давай я восполню его нужду сначала, а потом он послушает меня. Любовь думает о соседе, о втором. Но мы обычно, что мы хотим делать? Мы хотим сначала то, что мы, наши чувства, наши ощущения, то, что мы хотим выразить и выражать, мы хотим сначала выразить, а потом, теперь что ты хочешь сказать? Но принцип любви вообще-то по-другому. Сначала послушай, что он хочет. Восполни его нужду. А потом твоя нужда будет спокойно восполнена. Это принцип любви. И мы говорим на этой неделе о любви. Старайтесь вот так действовать. У вас будет больше эффективности. Аминь. Поэтому это то, что 1 Коринфянам 13 глава пытается говорить. Что не удели слишком внимания, не зацикливайся на твои дары, на твои языки ангельские, на твои вера, которые горе представляют. Не зацикливайся на твои имения, которые ты раздаешь. Нет. Он говорит, любовь не гордится, любовь долго терпит, любовь прикрывает зло, любовь не радуется неправде. Ты думай о другом, не думай о том, какой у тебя есть все много. Ты подумай о соседе.
А потом сосед поймет, что у тебя уже есть. Поставьте впереди забота о людях, прежде чем учение и откровение. Поэтому каждый раз, когда я прохожу через любого или мимо любого верующего, я очень занят. Но я всегда стараюсь хотя бы лицом что-то, глазам что-то, глазку что-то моргать им, или руку пахать, или пожимать руку, или что-нибудь делать, или привет сказать. И я всегда, никогда не отключу телефон. Я всегда поднимаю. Только если я молюсь, потому что Бог в приоритет. Я всегда разговариваю с людьми. Я всегда иду на сессию. Сначала люди восполнят их нужду, а потом они тебя будут слушать. Но если ты только уже, чтобы тебя слушали, они потом отмахивают руку на тебя и говорят, вообще, он только хочет свое учение давать. Ему не интересно, чем я живу. Он только хочет свои откровения меня постоянно напискивать. Но ему не интересно, что меня волнует. Люди хотят, чтобы вы прежде всего заинтересовались в том, что у них и что их волнует. Поэтому каждый раз, когда мы приходим на служение, даже на такое служение, как учение лидерское, я всегда молюсь за людей. Поэтому вы видите, что другие, в основном проповедники же молятся за больных после проповеди и так далее. Но я всегда в начале. Всегда сначала накорми голодному. Сначала отреши его проблему, а потом будет служить проповедь. Поэтому я всегда сначала, перед проповедью, всегда молюсь за проблему. Всегда прошу Бога, чтобы мне дал слово, знание или проблему, чтобы отвечать на нужды людей, прежде чем я скажу, теперь слушайте меня. Я всегда переживаю за них. Я всегда должен молиться Богу за решение их проблем. А потом давайте послушаем слово. Это принцип. Я это говорил вчера и позавчера. Людям все равно, сколько ты знаешь. Они хотят знать, как ты заботишься. Следующее. Слушайте, последнее. А потом у меня будет пару советов просто для вас. Слушайте, друзья. Настоящие лидеры по сердцу Иисуса, Божьи лидеры, знаете, что они делают? Они не ждут, чтобы люди пришли к ним. Они ищут людей. Вы знаете почему? Потому что от Луки 15 глава, 3 стих, Иисус показывает себя нам как ищущий пастырь. Он говорит, кто из вас, имеющий 100 овец, если одна уйдет, не оставит 99 и не пойти искать ищущий пастырь. Он говорит, так, сын человеческий. Он говорит, кто из вас, женщин, имеет много драхм и так далее, я потерявший одно, не выметит все дом, весь дом, чтобы искать. Он говорит, я ищущий пастырь. Поймите меня, друзья, слушайте сюда. Слушайте сюда. Не ждите, пока люди придут к вам. Иисус говорит, я пришел, чтобы взыскать и спасти погибших. Взыскать. Он ищет, ищущий пастырь. Настоящие лидеры, Божьи лидеры не ждут, пока погибшие придут к ним. Не ждут, пока потерянные вернутся к ним. Они ищут. Пастырь добрый ищет. Лидеры. Мы не ждем. У меня нету 12. Почему? Потому что никого нет. Значит, ты не понял. Если ты пошел уже к ним, если ты пошел к одному, и он отказался тебе на отрез, да? Есть же такие случаи, да? Он тебя просто послал. Хорошо. Но есть миллионы других, которые еще не послали тебе. Потому что это то, что часто нас разочарует. Мы тоже пастыря. Иногда люди ушли из церкви. И ты звонишь им, или ты разговариваешь с ними, или ты встретишь их на улице.
Ты приложили им, давайте, ты заботишься о них, а они тебе, зачем ты мне мешаешь жить? Хорошо, но есть же другие. Мы должны продолжать искать. Настоящие лидеры, Божьи лидеры, они ищут людей, находят людей и спасают, и поднимают людей. Чтобы те, которые даже откажутся, или те, которые тебя пошлют, или те, которые не откликнулись на твою любовь, это уже они ответят перед Богом за себя. Но ты сделал свою часть, ты постарался помочь. Это все то, что я хотел вам сказать, что вам делать. Но послушайте, теперь личные советы. А что вам дать? Братья и сестры, это дружеский совет теперь. Напишите это от меня. То, что я обнаружил на Украине, бывший Советский Союз. И одна из причин, почему Бог дает нам успех, это то, что большинство людей в этой стране не доверяют людям. Не могут доверять людям свою жизнь. Не могут доверять людям свою церковь. Не могут доверять людям свое доверие и так далее. Слушайте сюда. Давайте забудем о коммунизме. Давайте забудем о предательстве коммунизма. Давайте возьмем и обнимем Евангелие Иисуса. Это мой совет для вас. Доверяйте людей, пускайте людей в свой дом. Доверяйте людей вашей любовью, вашей силе. Не бойтесь разочарования. Не бойтесь, что кто-то предаст вас, предательство. Доверяйте людям. Это лучше. Иисус призывает нас быть такими. Не глупыми, доверчивыми. Вы понимаете, что я имею в виду? Но имейте сердце доверчивое. Доверяйте людей. И вы знаете, что? Тем больше вы доверяете людям, тем больше людей вы найдете, которые будут верными вам. Но тем больше вы, подозреваете людей, тем больше беспорядочных людей будут попадаться вам. Непонятно вам, нет? Повторить? Доверьте людям, и они окажутся истинными вам. Подозревайте людей, и они окажутся предателями. То, что вы даете, то и получаете. Второй совет мой к вам. Это то, что я тут же обнаружил в этом Советском Союзе здесь. Люди хотят, чтобы все люди были равными. Поэтому никто никого не уважает, никто никого не посчитает. А я хочу, чтобы вы делали по-другому. Относитесь к людям, как будто они великие люди. Возвещайте людей ваши отношения к ним. Не унижайте никого. Даже если они ниже вас, делайте вид, что они больше. Возвещайте их. Поднимайте людей. Поступайте к людям, как будто они великими. И они станут великими. Возвещайте людей, и они возвестят вас. Но если вы одни из тех, которые постоянно унижают людей, но мы одинаковые, какая разница? Ты как и я. Даже если ты видишь, что он старше тебя, они все равно делают вид, какая разница? Унижаешь людей, приземляешь людей, пренебрегаешь людей, и тебя люди будут пренебрегать. Поэтому зависти так много в нашем обществе. Поэтому так много, братоубийственные отношения, слова и поступки в нашем обществе. Мы не привыкли возвещать людей, поднимать людей, поступать к людям, как будто они великими. Как будто они великие. Мы хотим видеть все внизу. Нет. Давайте будем другие. Давайте будем теми, которые возвещают людей. Будем поступать даже бомжам, алкоголикам, как достойными. Но возвещать их. И они станут такими. И в нас они возвещают. Я специально, людей, которые я даже знаю их проблемы, их слабости и так далее, я специально толкаю носу их так.
Пускай почувствует себя хорошо. Что толку мне, что он уже себя чувствует? Нет. Будьте такими. Это общество любит все вот так. Никто не должен быть лучше. Давайте мы будем другие. Давайте мы будем все так. Все так. Вот поэтому я поднимаю женщин в этой церкви. Вот половина всех моих пасторов это женщины. Даже если мужья их бьют по голове по дому, здесь они должны быть в почете. Следующий такой совет дружественный. Я это уже говорил в первый день. Никто никогда не поднимется выше, чем как он поднимает людей. Тем выше вы поднимаете людей, тем выше Бог вас поднимет. Потому что люди – это Божье сокровище. Вложивайтесь в людей, вкладывайте в людей, поднимайте людей, и вы увидите, как Господь поднимет вас. Уважайте людей, возвышайте людей, вложивайте в людей, не унижайте никого. Дайте людям достоинство, и Господь будет поднимать вас также. Следующий совет. В нашем обществе очень мало людей, кто умеет слушать. Все хотят говорить. Все хотят говорить. Свое. Они знают, что они хотят говорить. Они хотят говорить. Когда вы всегда хотите только говорить и мало слушаете, вы никому не помогаете. Бог говорит, не ищите своего. Вы работаете у себя культуру слушания. Умейте слушать. Когда я учился на факультете журналистики, нас учили этот навык. Навык и умение слушать, выслушать людей. Если вы это будете делать, вы даете людям достоинство. Потому что когда их слушают, они думают, что они важны. И они достойны. Занимайтесь над собой в этом направлении. И вы спасете и сделаете благо очень многим людям. Следующий совет. Не спешите осуждать людей и судить людей, пока вы не поставите себя на их место. Всегда ставьте себя, видите эту ситуацию, положение, ситуацию, обстоятельства с другой стороны, прежде чем вы вынесете ваш суд. Поставьте себя на их место. А если бы это я с другой стороны, если бы я был на их месте, если бы я был на их сторону, чтобы я делал на их месте. Вы понимаете, что я говорю? Большинство ошибочных заключений людей только из-за того, что они не выслушивают вторую сторону. Они не дают другим шанс быть на их месте. Следующее. Всегда судите мотивы людей, не поступки, не действия. Судите намерения, мотивы людей, не их поступки. Если вы будете только судить поступки все время, вы будете Боже как судья, но не представитель Иисуса. Но вы знаете, как Бог говорил? Он говорит, что я сужу не по внешним, а по сердцу. Бог смотрит на сердце. Когда вы будете судить вот так, вы будете похожи больше на Него. Он не смотрит только на внешние действия, что ты сделали. Он видит твое сердце. Поэтому он говорит, что не то, что человек кушает, то, что входит человека, его оскверняет, а то, что выходит из его сердца, оскверняет. Сердце. Вот это есть почва и платформа, через которую Господь видит и судит все.
Вы понимаете меня, не? Следующее. Когда вы поднимаете людей и работаете с людьми, делайте что-то конкретно людям, чтобы помочь им реализоваться в жизни. Делайте, поставьте себе такой задачей, что-то конкретно сделать. Если у вас есть деньги, помочь им что-то купить, инвестировать, делайте что-то практически людям, чтобы помочь им реализоваться. Если у вас есть на это возможность. Если нет физически, материальное что-то, хотя бы молитесь, ободрите, комплименты сделайте, что-то делайте практически, чтобы помогать людям состояться. Самое важное, что вы можете делать, это возможности создавать, условия создавать людям состояться. Условия. Это порой важнее, чем материальные поддержки. Просто условия. И последнее. Всегда старайтесь расширить горизонты людей, которые окружают вас. Старайтесь не унизить людей. То есть, их мечту, если кто-то вам приходит к вам, говорит, что я ищу что-то делать, не говорите, ты что, ты же не можешь делать, ты никогда не получится. То есть, не тушите огонь в людях. Наоборот, расширяйте горизонты им, помогите им, верить в себя и говорить, да, ты можешь, еще больше можешь. То есть, вот это есть все в принципе любви. Если вы это делаете, вы будете успешными. Давайте станем. Давайте поднимем эти конспекты наших Богу, эти пункты все. Очень серьезные. Кто из вас теперь понял, что вы все не запомните, какой бы у вас ни был гениальный ум. Вам надо взять кассеты еще все. И послушать, пока это не войдет в вас. Давайте поднимем наши руки к Богу. Давайте скажем, Отец, я принимаю этот вызов. И я знаю, что по плоти я сам ничего не могу делать. Но я отдаю себе Твоей благодати. Используй меня. Подними меня. Используй меня как Твое средство. Твое оружие, чтобы взращивать успешных людей. Дух Святой, пошли мне Твое помазание. Излей на меня, Господь, Твоей благодати. Излей на меня Твое елей радости. Помазание Духа Святого. И помоги мне, Господь, быть таким человеком, который взращивает и поднимает людей. И помогает им достигать их цели, их мечты для Тебя. Спасибо за этой неделе. Спасибо за этот семинар. Спасибо за то, что Ты учил меня. Что Ты учил нас. И мы хотим быть не только слушателями, но и исполнителями слова. Помоги нам быть таковыми. Во имя Иисуса Христа. Аминь. И весь народ сказал...